Всем привет, меня зовут Юджин. 3 года назад я занялся живописью, вообще сам по профессии дальнобойщик. Я приехал из Израиля 13 лет назад с семьей. Это моя мастерская, это подвал дома, бейсмент так называемый. Ну, я сейчас в последнее время занимаюсь портретами, до этого я занимался больше пейзажами. Вот. Ну, я так быстренько пройдусь. Вот это вот первая моя работа, первый портрет, один из первых. Тут можно увидеть, я работаю с пеной, структура, объем, это можно видеть. Остальные портреты это в принципе в основном акрил. Вот это езидская секс-рабыня. Тоже здесь объем есть. Тоже здесь вот тоже есть объем. Это один из последних моих пейзажей. Буквально месяца 2-3 назад, наверное, где-то я сделал. Вот тут тоже пейзажики есть. Вот. Здесь вот эти вот работы, эти портреты, это такой цикл работ. Мужские профессии, это дальнобойщик, понятно, да, по моей профессии. Дальнобойщик, это австралийский ковбой. Это старатель. Вот это последняя моя картина. Вот эта последняя картина тоже дальнобойщик. Я не знаю, буду дальше делать, не буду. Вот это вот пейзаж был недавно, он 2 года, наверное, где-то около 2 лет он был в лиссинге. Через галерею она лиссингует каждые полгода картины. Закончилась программа, мне картину вернули, сейчас я ее буду выставлять на продажу. Вот так, из пейзажа есть еще вот пейзаж. Вот этот вот пейзаж еще есть. Здесь тоже видно техника с пеной. Такая структурная, немножко сюр такой, закат. Есть, я занимался, тоже делал натюрморт. Это тоже и это все пена. Видно такое покрытие. Ну, это так, если по-быстрому, это моя мастерская, здесь я работаю, здесь я занимаюсь всем этим. Вот, в общем, всем удачи, пока.